Здравствуйте, с вами магазин Прокамины. Предоставляем вашему вниманию интересную печь Бавария Панорама Призма с плитой. Данная печь имеет крышку в виде именно большой чугунной плиты французского производства. В плите есть два именно отверстия для готовки. Также печь сверху имеет встроенный шибер с регулировочкой сбоку. Данная печь удобно регулируется небольшими регулировками справа и слева. Также имеется достаточно объемная нишка для подсушки дров. В нашем магазине на Домостроительной улице при покупке данной печи будет в подарок вот такой афганский казан.